Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада в ефірі. Програма Власний погляд. Гість цього випуску програми Спередон Келінкаров, народний депутат України, голова комітету з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства та регіональної політики. Моє вам вітання. Добре. І я хотіла, щоб ви для початку прокоментували свою нещодавню заяву про необхідність взяти під жорсткий державний контроль систему з житлово-комунальним господарством і з тарифами. Мова йде безпосередньо саме про той законопроект, який є на розгляді в комітеті що стосується створення єдиної системи моніторингу. Точно так. І комітет вже розглянув даний законопроект, ми його прийняли і надіємося на те, що парламент в найближче время розгляне в повестку дня для включення, верніше, в повестку дня він в Верховну раду і, по всій видимості, буде розглянутий з 19 там по 22 число на наступній неділі. На, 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 Суть этого законопроекта достаточно проста и понятна. На самом деле, самый теневой рынок на сегодняшний день – это рынок энергетики. У нас сегодня, безусловно, проводится такой мониторинг, но по линии Министерства энергетики, угольной промышленности. Есть мониторинг определенный, который проводится на уровне Держстата, но данные, которые предоставляют эти министерства и ведомства, они ставятся под большое сомнение. Речь идет о создании.. Насколько вы ризни? Чему вот но, Насколько выникают? они достоверны, скажем так. Угу. У нас вообще, говоря, за последние 20 лет никогда не было в стране создано единого энергетического баланса страны. То есть мы не знали, сколько у нас импортного газа поставляется, сколько транспортируется, сколько добывается, сколько генерируется электроэнергии, как хранятся ресурсы кому они продаются да, и как оплачиваются эти все услуги. Поэтому в этом плане мы хотели бы, чтобы данный проект закона получил свою поддержку в парламенте. И наконец-то мы создали единую государственную систему мониторинга, для того чтобы в первую очередь понимать, какой у нас энергетический баланс в стране она нужна еще и потому, что по самым скромным расчетам та информация, которая будет поступать, и, кстати, смогут пользоваться и органы центральной исполнительной власти, министерства, ведомства, органы местного самоуправления, она будет интересна и потребителям, и этот закон в первую очередь направлен на защиту интересов потребителей, потому что часто и густо тарифная политика она формируется, хотя и на самом деле якобы независимыми да, организациями, НКРЕ, там и независимым регулятором, который регулируют цены в по коммунальным услугам, но на самом деле на основании каких данных. Тех данных, которые дают им те же организации, которые требуют установления того или иного тарифа. Мы хотим, чтобы это была абсолютно достоверная информация, которая будет постоянно мониториться, и она э, даст возможность сегодня четко понимать, сколько мы добываем, сколько храним, сколько транспортируем, сколько реализуем и сколько финансовых ресурсов поступает на те или иные предприятия, вернее, на те, те или иные организации, которые э, работают на э, энергетическом рынке. Сегодня, безусловно, этот проект закона очень невыгоден поставщикам этих услуг, но он выгоден в первую очередь потребителям. И по нашим самым скромным подсчетам это снизит энергоемкость украинского ВВП ну, порядка на 30 потому что э, часто и густо еще раз говорю, даются абсолютно завышенные потери, которые есть у потребителей и плюс, если мы введем данный проект закона, то уже поставщики услуг не смогут перекладывать необоснованные потери на потребителей, что, в общем-то, отображается и на тарифной политике в нашей стране. Поэтому депутаты с такой инициативой вышли. Я должен откровенно сказать, что министерство и профильное в том числе не в восторге от такой инициативы, хотя, в принципе, они и не отрицают того, что такая система мониторинга должна быть. Но альтернативних рішень своїх не предлагают, поэтому депутати взяли ініціативу свої руки і э, данный проект закону для того, щоб все таки навести в этом плані хоча б какой то елементарний порядок. Міністерство відомства дійсно які працюють у сфері енергетичній сфері житлово комунального сударства, дійсно їм не вигідно, адже мова йде про створення і єдиного органу, який буде вести і контролювати ці, вести цей вести контролювати ці питання. То есть, чем мы створим одно яке которое будет над этим процессом контролировать, за рахунок чего оно будет финансироваться? Мы полномочия, которые сегодня есть у Министерства энергетики и угольной промышленности, мы передаем специально созданный орган, С который конечно, нам, конечно. Но в любом случае эффективность от создания такого органа будет безусловно, безусловно. И я еще раз подчеркиваю, что на самом деле при формирование тарифов и оказание услуг завышаются и объемы поставок и завышаются объемы потерь. Кстати, в отношении тепловой энергии у нас вообще никогда баланса нет. И в этом плане, я думаю, идея она абсолютно правильная и подавляющее большинство, по крайней мере, при рассмотрении в прошлом созыве, подавляющее большинство депутатов выступало за то, чтобы такая система была все-таки введена. И я думаю, что депутатский корпус поддержит э, этот проект закона, и э, я верю в то, что все-таки нам удастся его э, реализовать, и это даст на самом деле реально эффект от реализации данного законопроекта. Пояснили записи документа, вказывается, что мова будет идти про полный мониторинг энергоносеев. Хотілося зрозуміти за якими схемами і механізмами він буде проводити. Ви сказали, що зараз проводиться контроль і моніторинг, проводиться різними відомствами, за різними схемами. В результаті ми отримуємо не зовсім точні дані. де в чому навіть вони мають відмінності. А ця схема чи пропонується цим законопроектом нова схема, чи її потрібно буде щастя? Сматрити ну, етат єдиний э, этот орган на самом деле, он буде розробляти і методологію. не э, поки нема, ну, естественно нам надо, нам надо принять закон для того, чтобы этот орган был создан. После этого будет э, разработана и утверждена методология формы и стандарты работы это единая державная система мониторинга все субъекты хозяйственной деятельности кто подпадает под нормы действия этого законодательства и потребители и поставщики они все будут обязаны передавать информацию в отношении объемов которые они там получили или находятся на хранении или транспортируются или потребляются и плюс все данные по уровню оплаты за те или иные услуги то есть это будет Полный мониторинг, абсолютно прозрачная система, которая не даст возможности сегодня теневому рынку энергетики работать. Вот вспомните эти жаркие дискуссии, которые часто возникали в парламенте по мере э, того, как менялись правительства. Где же, где же девается 20 миллиардов кубов украинского газа? Вот, вот уже лет 10 я эти разговоры все слышу, но никто на самом деле не знает. Сколько скважин, сколько добывается, куда этот газ реализуется. Нам говорят, газ, который идет на э, обеспечение населения, да, э, он украинского производства и, соответственно, у него э, цена... Э, Павлович, э, э, а почему не есть, можно за нынешней чинной мы... системой створить такой же мониторинг, доручивший им разработать такую схему, методологию? Когда министерство, когда министерство энергетики угольной промышленности мониторит само себя... Ну, вы понимаете о результатах такого мониторинга. Это должен быть орган, специально созданный, который будет мониторить всю энергетическую отрасль нашей страны, всю. И эта информация будет абсолютно. доступна. каким чином обеспечивается ее независимость этого органа? Он будет создан при Верховной Раде и Рахунковой Палате? Нет. это еще раз орган центральной исполнительной власти. Он будет, да, он будет заниматься исключительно мониторингом, предоставлением информации для того, чтобы можно было проконтролировать прохождение всех энергетических э, ресурсов, их эффективное использование, их потребление, хранение, транспортировку и так далее. И хотелось бы еще остановиться на таком вопросе, как вартість житлово-коммунальных послуг, тарифов. Як на це питання сьогодні дивляться в комітеті? Чи уже обговорювалися і ставилися на порядок денний розгляду в комітеті це питання? Адже зараз саме частіше чуємо, що тарифи повинні підвищуватись на 30-40%. Для Категорії певних населення, от загалом, це питання, яким чином на комітеті уже звучало і які напрямки роботи саме над цим питанням уже Ви знаєте, на самом деле ні одне правительство у нас їх було вже 17 чи 18 не искало взагалі, горя пути рішення этой проблеми. І когда говорять комунальне хозяйство, фактично сьогодні зношено на 70-80%, то возникає вопрос ко всім кабінетам міністрів, которые у нас работали. У нас було 17 или 18, і ні одно з них не уделяло комунальній сфері должного внимания. Прикладали у нас, на плечи у нас разрабатывались программы. Вот я у меня здесь есть программа. Она э, разработана была в 2004 году по 2009 год. Вот я вам могу по 2010. Она успешно была провалена. Потом эту же самую программу доработали, разработали новую с 2009 по 2014 год. В этой программе, и кроме самого закона, есть еще и разработанные мероприятия, есть конкретные поручения отдельным министерствам, ведомствам, которые должны были заниматься... С да, со, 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 там все установлено, сроки исполнения и так далее. На самом деле, и эта программа провалена, и вы знаете, что президент очень жестко критиковал реализацию всех государственных программ, а их у нас сегодня в стране порядка 420. Только по Министерству регионального развития их 13. Вот представьте себе, там 420 программ, которые должны финансироваться из э, бюджета страны для того, чтобы получить определенный экономический эффект. Возникает вопрос, ну, раз у нас такое количество программ и нет финансов, ну проведите ревизию этих программ, определите приоритеты, но профинансируйте программы в полном объеме. Если программа не финансируется, она никогда не даст того экономического эффекта. И жилищно-коммунальное хозяйство в этом плане абсолютно ну, ничем не, не отличается от других отраслей. Точно так же разработана программа, она не финансируется, и, естественно, никакого экономического эффекта нет. В отношении тарифов, знаете, правительство всегда искало очень простой путь в решении очень сложного вопроса. На самом деле повышение тарифов никакого решения вопроса не даст. Мы сегодня находимся в условиях глубочайшего экономического кризиса. Вот, может быть, правительство не замечает, на самом деле десятки тысяч людей теряют сегодня рабочие места. Это работоспособное население, которое готово сегодня работать, но у них сегодня нет возможности это сделать. Я вам приведу один пример. Вот у нас 6 нефтеперерабатывающих заводов, из них, из них работает один, и тот там на 60% в Все остальные стоят. А на каждом заводе работает минимум от 2 до 3,5 тысяч человек. Это те люди, которые остались без работы. Я могу привести аналогичные примеры и в машиностроении, и в металлургии, и в угольной отрасли. Сегодня проводятся процессы оптимизации. Люди теряют рабочие места. Так скажите, когда люди не имеют возможности заработать, а им еще и вдобавок ко всему навязывают дополнительно повышение цен и тарифов. Нам говорят, мы сегодня через субсидирование решим эти вопросы. Я думаю, что надо бы членам кабинета министра, вообще членам правительства министрам всем пойти хотя бы раз, пройти процедуру оформления этих субсидий, а потом уже рассказывать о том, как системе да, да, адресной, адресной помощи и так далее. Второй вопрос – это некачественное оказание услуг. Вы знаете, на самом деле ну, складывается в регионах парадоксальная ситуация, фактически она критическая. Сегодня мэры городов стали сам на сам со своими проблемами. Сегодня не в полном объеме компенсируются, не, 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 не даются те а, субвенции, которые им а, должны были бы давать. И они говорят, ну хорошо, если у государства нет а, финансов сегодня дать нам в полном объеме для того, чтобы мы обеспечили а, качественные услуги, а, модернизировали систему там и, и так далее. Но оставьте нам хотя бы 20% НДС на коммунальные услуги. Не забирайте их. Сьогодні за комунальні услуги страна збирає більше 35 мільярдів гривень в рік. Ну а 20% від цього залишається для того, щоб можна було через фінансову складову вставляти як впливати на ці процеси. Сьогодні ніхто этим не займається. Чи бачите ви, як голова керівник профільного парламентського комітету, сьогодні вихід із ситуації і в чому він? Можливо, є уже якісь напрацювання наприкінці. Ви сказали, я вам я вам можу сказати як депутат і член фракції комуністичної партії України. В першу чергу, да? в отношении того, что происходит в нашей стране. Все миллиардные ресурсы, которые находятся сегодня в руках олигархов, заработаны не на эпохальных отраслях. Украину народу? Безусловно, безусловно. И мы в этом направлении очень активно действуем. В свое время у нас в Луганской области, допустим, передали водоканал в концессию. За 4, на... года, за 4 года. И при этом передали водоканал. И мы имеем, согласно официальной статистике, в Луганской области самую высокую цену на воду. Я... Мы сегодня это... приняли решение и настояли на том решении, чтобы вернуть его в коммунальную собственность. Что, что касается цен и тарифов, то проблема сегодня у Украины и кризис в сфере ЖКХ заключается в том, что очень высокие у нас цены на энергоносители, в том числе и отечественные, и очень низкий уровень доходов людей. При вот этом что там и монополия есть. Э, вот об этом -то идет и речь. О том, что сегодня монопольно захвачена эта сфера. Она распределена между несколькими э, олигархами, которые сегодня абсолютно четко диктует условия всем. Вот на этой встрече с мэрами они один еще из э, важных вопросов ставили взаимоотношения органов местного самоуправления с монополистами. Это касается и э, Облэнерго, Облгазов и Вы, других Вы, как руководитель парламентского комитета, как представитель партії, партии, имеете уже план действий в этой сфере для того, чтобы хотя бы розпочати процесс? Знаете, на самом деле, вот то, что предложено сейчас по данному законопроекту, да, это один из шагов на Мониторинг, пути... Мониторинг, контроль на, да, в безусловно. Сферы. Один из путей для того, чтобы хоть каким-то образом взять под контроль ситуацию на энергетическом рынке. Я не скажу, что это самый радикальный и самый эффективный, но это первый шаг на пути того, чтобы навести в этой сфере порядок. Самый радикальный был тот, о котором я сказал: вернуть под контроль государства облэнерго энерго, обал газы, угольную отрасль и, и так далее. То есть энергетическая составляющая, которая входит в себестоимость любой произведенной продукции на территории Украины, она на самом деле должна быть под контролем государства. Государство не может быть статистом в этом вопросе. Государство должно быть активным экономическим игроком. И государство должно диктовать свою экономическую политику. Ну, предположим, если мы сегодня хотим поднять отрасль машиностроения, да, если мы хотим поднять другие сферы экономики нашей страны, может быть, сегодня есть смысл сделать нулевую ориентацию да? Но дать возможность другим отраслям подняться, чем больше зарабатывают энергетические магнаты, тем ниже конкурентоспособность украинской продукции. Эта вещь абсолютно очевидная, и это же касается в том числе и тарифной политики, и тех цен, и тарифов, которые установлены в коммунальной сфере. Мне остается лишь пожелать вам успеха на том шляху, который вы выбрали для себя. Спередон Линкаров, вам. народный депутат Украины, глава комитета испытаний, питаний будівництва, містобудування, жилово-коммунального господарства и региональной политики, был гостем нашей студии. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь с парламентскими надалі, адже мы делаем политику. Зрозуміло.